Здравствуй, Бог! На небе тоже лето? Скажи, а ты учился на отлично? Пишу тебе, чтоб попросить совета. Не знаю, как вести себя прилично. Брат рассмешил сегодня за обедом, и я на скатерть опрокинул суп. Почистил кошке зубы блиндомедом, а он сказал, что я как пробка туп. Ты не подумай, он большой и сильный, и мама говорит, что в папу весь. Пишу тебе сейчас его мобильный, ты позвони, докажем, что ты есть. А как там бабушка моя и Такса, Тоша? Сказали мне, что ты забрал их в рай. Ты береги их, Боженька хороший. Скажи, что любим, и привет передавай. И сделай так, чтоб звери говорили. Я речь их очень понимать хочу. Хочу, чтоб все они меня любили. Я знаю, занят ты, я кошку сам учу. Еще чтоб папа с мамой не ругались, и чтобы дедушка не кашлял по утрам, чтоб люди на войне не убивались. А хочешь, ролики тебе свои отдам. За девочкой одной скучаю крепко, ее родители отправили на дачу. С моими мы теперь гуляем редко, я взрослый, я почти уже не плачу. А ты такой печальный на иконе. Что сделать мне, чтоб улыбнулся ты? Письмо тебе оставлю на балконе. И эти белые для бабушки цветы.